правят. Я вы водитель, пассажир? Да, или вы я водитель? Водитель этого автомобиля. Снимайте, давайте. Он водитель или вы водитель? Да, я водитель. Я не имею чего снимать. Потому что я запрещаю. Я запрещаю вам. Есть свобода слова, знаете. Правильно. Так вот, на основании... Вот я запрещаю. Секунду. Я не хочу, чтобы снимали. Вот я не хочу. А я хочу. И на основании свободы. Вы пожизненно раздуете такую хуйню. Пускай снимает. Смотрите, все. Снимайте меня. Дайте, вырывайте свой микрофон. Я микрофон никому в руки. Я снимаю, будучи в пьяном состоянии. Блядь, ехал бус взад. Долбоёб. Что мне еще говорить? Долбоёб. Говори, что ехал, блядь. Получилось так. Вот, так получилось, что я пьяный ехал, блядь. Выпил, блядь. По несчастной любви, блядь. И въехал бус к Богдану. Хватит речи, что почему же все-таки в таком состоянии вы сели в машину? Может, от несчастной не... любви. Но все виноваты любовь, да? Да. Может, по телеку покажут, хай там по интеру покажут. А могу сказать даже фамилию, ее фамилия. Да не надо. Не надо? Оставьте себе. Это в тайне, да. Ваше авто застраховано? Нет. Оно все разбито в дребезги. Больше я зарубил. И вы еще не были пристегнуты сюда? Не себя, был. Да? Видите, живой еще остался. Вам повезло. Ну, скажите. Сегодня родились второй раз. Да уж. Серьезно.